И команду «Плавиа Миллениума» района. Запитание команды «Пожежный там-там». Как -там». живется пожарному инспектору? 30 секунд. Вопрос. Как живется пожарному инспектору? Не пью, не курю и кушать бросаю. А дело пожарное прежде всего. Запитание. А, а как, вот, как живется пожарному инспектору? Шашки, нарды, домино, бильярд, все хорошо. Но вот как на пожар, хоть увольняйся. Запытание команды «Пламя Миллениума». Мы как-то ехали на вызов, тушили пожар. но вот пришлось нам вдруг на колени встать. Вопрос, Какие элементы одежды давали возможность работать с положение на колен? 30 секунд. Давали возможность работать с положение колен на коленнике по методу Ленинцев. Э -э, наш ответ. Можно? Друг, ты сколько спал? 22 часа. О, вот, да у тебя бессонница. Видите? Мы как-то ехали на выход, тушили пожар. Ну вот пришлось нам вдруг при тушении стать на колени. Вопрос. Какие элементы одежды давали возможность работать в положении колен? Мне это дело позволяло просить у руки у Янки. Ведь мы, пожарные, привыкли все это делать на халявке. Для тех, кто не знает, халявка это элемент пожарной одежды. Хорошие запытание, по команды там-там. С кем сравнивают пожарного инспектора? 30 секунд. Пошли бабочкой, потому что она всегда летит на огонь. Ваша да, лет. Я выдержана кем сравнивают пожарного инспектора? Конечно, с Богом. К вам пришел пожарный инспектор. О, Боже! <звы> Дякую. Ваше запитание плана Миллениума. В учреждении на заводе народ поднят по тревоге. Вопрос. Что вызывает пожарную тревогу? Запытание. Час пришел. Ласка, за В учреждении на заводе народ вдруг поднят по тревоге. Вопрос, что вызывает пожарную тревогу? Пожарную тревогу не вызывают, она сама приходит. Да. Я сразу ответ, без Можно. Этот шухер происходит, когда инспектор пожарной охраны приходит. При появлении него сразу нету никого. Дякую вам за ваш Засоби пожежого гасіння повинні бути в школі на випадок пожежі. Пожежі новорічної ялинки. Повторюю, які первинні засоби пожежогасіння гасіння повинні бути в школі на випадок пожежі новорічної ялинки. 20 секунд. Час іде вже. Під впливом високої температури. Ушкодження шкіри під впливом високої температури. Відповідь. Пишемо відповідь. Час пішов. Кислого вуглекисного газу на організм людини. Наслідок дії вуглекисного газу на організм людини. Час пішов. Ті Харкові. Пропагандує роботу та досягнення пожежної охорони. Яка виставка? У місті Харкові пропагандує роботу та досягнення пожежної охорони. Час, час пішов. Якщо у приміщенні багато диму. з рухомим заслоном обличчя час вийшов, вибачте. Якщо у багатоповерховому будинку виникла пожежа, а телефону немає. Яке улаштування можна використовувати з метою повідомлення про пожежу? Яке улаштування можна використовувати з метою повідомлення про пожежу? Запитання восьме. На якому відстані від приладів опалення дозволяється розташовувати товари побутової хімії, лаки, фарби тощо? На якому відстані від приладів опалення дозволяється розташовувати товари побутової хімії, лаки, фарби тощо? В яких місцях частіше за все ховаються малорідні діти у задибленому приміщенні? У яких місцях ча частіше за все ховаються малолітні діти у задимленому приміщенні? <рістанія> який тип знаку пожежної безпеки слід вивішувати на дверях евакуаційних виходів? Який тип, який тип знаку? Пожежної безпеки слід вивішувати на дверях евакуаційних виходів. Станів команд обнести, віддати, віддати свої відповіді журі. Будь ласка, хто затримується з відповідями, тому присуждається штрафний бал. підводити підсумки, хто ж буде переможцем вообще всього конкурсу. Для вас на сцені співає знову де сюрприз. Я ж бачу, а части номер 50. Показали себя здесь с лучшей стороны. И поверьте мне, фестиваль длится 10 лет. 10 лет бывают какие-то недоразумения. 10 лет кажется, и мне в том числе, когда я везу команду, свою команду, областную команду на всеукраинский фестиваль. И мне тоже кажется, что мою команду могут засудить. И так бывает частенько в Но я знаю по себе и знаю, как работают члены жюри, что хочется никого не обидеть. Хочется, чтобы все победили. Но конкурс на то и конкурс. Кто-то бывает сильнейший, кто-то выигрывает, а кто-то проигрывает. Высший балл – это 10. И я вам хочу сказать, что порадовали меня ваши ответы. Итак, второй тур. Коломокский район 6 баллов набрали. Валковский район 6,5. Золочевский 9. Гергачевский 7,5. Богодуховский 8. Краснокутский 8. Итак, общий балл за два конкурса. Коломовский 48,5 баллов. Балковский 52, Золочевский 65, Дергачевский 56,5 баллов. Багадуховский 54,5, Красногурский 46,5 баллов. Итак, первое место заняла команда Золочевского района. Второе Заняла команда Дергачевского района. И третье место заняла команда Багадуховского района. Слово Общественного благотворительного фонда за первое место награждается команда Золочевского района. А награждается... благотворительного фонда «Пожарная охрана», прошу, пожалуйста, вынесите призы. <плес> да. Представители команды, победительниц, которых я объявила сегодня за первое, второе и третье место, выйдите, пожалуйста, сюда для награждения. Пропустите. Пожалуйста, Виктор Александрович, вручите своим ребятам призы от Харьковского областного общественного благотворительного фонда. Вашим ребятам. За первое место. За первое место, конечно же. Руководитель команды. Где руководитель команды команда? Грамотой. Областного общественного благотворительного фонда И ценными призами Награждается команда села Слатино Дергачевского района Así, ау Так, прошу, капитан команды Представитель Ваша грамота Я поздравляю вас Молодцы и грамотой и ценными подарками областного фонда пожарная охрана награждается команда города Богодухов общеобразовательной школы №3. 3 Лицей! Лицей, прошу прощения, лицея номер 3. Я желаю вам, ребята, удачи. И поверьте, вас никто не хотел. Прошу, капитан команды. Молодцы, ребята, спасибо. А сейчас, я думаю, у организаторов... Этого фестиваля есть два слова, что сказать. Ну что, я как обещал, Юлия Яковлевна, да? да. Мы так общались неоднократно на конкурсах. Я сказал, все равно Золочев будет первым. Да, ты... Я хочу поздравить команду Золочева с первым местом. Но мы даже занимали, когда... Ну, одну секундочку, я стоял, когда вы были. Ну, и когда мы занимали и второе, и третье место было, еще золочей не было, чтобы мы не поздравили команду. От нашего спонсора, который нас уже поддерживает не первый год на тюбе, от Целюрик э, Матрёны Дени... Денисовны, я хочу поздравить нашу команду с первым местом и вручить ей ценные подарки. Пускай это столько на Кустову, если мы займем у первое место, то спонсора найдем еще крепче. Так что ваша задача теперь бороться. А болельщики должны помочь. Поедем всей толпой и помогать в району. команд, представители команд, подойдите к, жу... к, столику жюри. А так, спасибо. Еще раз. Я извиняюсь. Ну, всім всем за увагу. Нагадую, что надали поддержку проведенной святой районный видео культуры и районный будинок культуры. До побачення, до новых встреч. Спасибо Золочеву за теплый прием. Спасибо всем организаторам от команды Герачевского района. И успехов команде победителю в следующем этапе соревнований.

为什么？ Да.

Je suis <truits> <truits> <truits>